платье из ситца. Вы полагаете, Юмушка вечно резвится? Но посмотрите, зима уже катит в глаза. Что ж за всем этим будет? А будет нужда. Будет нужда, вы уверены? Да, я уверен. Я уже слышал. И слух этот вами проверен. Будто кума у тебя заболела спина. Что же за всем этим следует? А следует пить. Пить? Ведь я сковерный бургер и умею отключаться. Вы полагаете, все это будет глотаться? Я полагаю, что все это следует пить. Месяц серебряный шар со свечой внутри. Вот и луна побежала по кругу, по кругу. Вальс начинается. Ой, наступили на руку. И раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ну что, Светлославов? Что-то вы, конечно, слышали уже, не первый раз мы поем. Какому-то барицу вздумалось море открыть, как будто оно закрывалось, но это не суть. Ты знаешь, далеко-далеко мне выпало плыть от чали в изысканный путь. Ты знаешь, далеко-далеко мне выпало плыть от чали в изысканный путь. Увидел я фьорды, которые рыба ведет, и нянчит потомство, шепча плавниками над ним. Ты знаешь, глубоко-глубоко далеко течет по-шведски проворный гольфстрим. Ты знаешь, глубоко-глубоко далеко течет по-шведски проворный гольфстрим. Повсюду меня провожал кровожадный радар. Партнеров фаната отчизны захлопнулась дверь. Ты знаешь, высоко-высоко есть птичий базар. Чего только нет там, поверь. Ты знаешь, высоко-высоко есть птичий базар. Чего только нет там, поверь, такая отродина. Видно, мне выпала честь, что я возгордился в Стокгольме, дожив до седин. Армянское что-то в фамилии Баренца есть. Наверное, был армянин. Армянское что-то в фамилии Баренца есть. Наверное, был армянин. Я обычно рассказываю, если так бывает, когда на концерте присутствуют армяне. Вот один раз был такой случай, это, я помню, где-то в 10-х годах 21 века, часто ездил на Селигер, там разные дома отдыха, разные там курорты, вот, и в одном довольно фешенебельном, довольно много было, не в пример сегодня, публики, ну, в общем, полный зал. И вот я эту песенку спел, и выходит такой
упитанный где-то такой армянин. Ты, говорит, что-то там про армян что-то, и мне $100 протягивает. Ну, это же вообще-то не ресторан, а как бы концерт. Вот, такое впервые было, единственный раз. Вот. Так, как-то так, что-то там про армян. Вот. Ну, оказался банкир какой-то, вот, армянский. Ну, вообще, не Барицам, Баренц был бы, да, на армянский вроде? Да, конечно. Потом у нас вообще много друзей армян, в частности, общество есть такое армянское, вот, которые тщательно все это, ну, естественно, там тоже это пел, они это исследовали, конечно, это голландец, вот, ну, что-то есть. Ну, это шутка, Владимир Светлозович. Да. Но не уходим от национальной темы, да, продолжаем. Муж мула, у меня муж мула, проповедует в горном ауле. Дай поем я тебя, муж мула, и поеду за мужем на муле. Дай поем я тебя, муж мула, и поеду на мулом за мужем. Я инжир перезрелый взяла, но инжир мне в дороге не нужен. Дай поем я тебя, муж мула, и поеду на муле за мужем. Дай поем я тебя, муж мула, и поеду на муле за мужем. Путь не близок, жара тяжела, Путь все время гасит на запруду. дай поем я тебя, муж мула, и про мужа с тобой позабуду. Дай поем я тебя, муж мула, и про мужа с тобой позабуду. Кто мне скажет, какие дела тянут мужа к чужому аулу? Дай поем я тебя, муж мула, и скормлю, что останется мужу. Дай поем я тебя, муж мула, и скормлю, что останется мужу. О, узри мои слезы, Аллах, я на муле сижу под луною. Уж поем я тебя, муж мула, если только увижу с другою. Уж поем я тебя, муж мула, если только увижу с другою. Уж поем я тебя, муж мула, если только увижу с другой. Ну и снова, да, по странам, континентам. Снова Владимир Александров. Держу Париж, что я еще в России, что я еще могу держать Париж. Я как оперу России, и что могу раскрыть мою афиш. Как Дягилев заняться на Монмартре или Нежинца, Нижинского нежней. на пляс Пегаль, когда фиалки в марте. О, Елисейский плюрализм Плюрализм аллей. Ленин, династия фонтанов, Монте-Карло. Держу в уме аэропорт Орли, но Не могу бездетным папой Карло, собрав бумаги, двинуться в Афир и выстрадать мучительное право увидеть Лувр Шатле и Нотр-Дам, держа пари, что возвращение
ищут державу. Или, может быть, когда-нибудь к стихам О, Анна Лебедевна, Федор Годунович, сезоны русские, улыбка на лице. когда с виолончелью Ростропович Садится в самолет Аир-Франсе. Франц, сезоны русские, Французские газоны. здесь в Тюильри любил бывать Мюссе. Лет 70 советские законы не понимали Павлову Франце. Как-то кто А может быть и кто-то другой сказал: люблю Булонский лес. Дворцовая наклена, позолота, дух осени, осени на иди, Францесс, мне хочется беззвучного напева. Романс, но сам поролес на крови. Воздвигнуто равенство не надо. Женевье, меня ты слышишь? Меня ты слышишь? Такое движение, как концептуализм, возникло давно, но мы познакомились с ним в 90-х годах прошлого века. Это Пригов, Парщиков, многие художники, Бунимович друг. Но вот Дмитрий Пригов, довольно недавно ушедший от нас. В 2007 году, да. Да, ну... Дмитрий Александрович его Да, всегда называли, Пригов. и он подписывался. Да, Он как бы самый старший из них, и вот сейчас одно стихотворение. Вообще, я хотел спросить, вот если кто-то знаком с творчеством русских концептуалистов, руку поднимите, потому что требует тоже некого предуведомления. Это, как бы сказать-то, ну вот если мы в основном, как Ирина уже сказала, и на всех концертах поем все-таки в основном Серебряный век, или постсеребряный век, или квази, что-то вокруг, то вот это совсем не Серебряный век. И бесспорно талантливый Дмитрий Пригов, Дмитрий Александрович, сознательно наступая на горло, вот писал такие стихи. Стихотворение одно из самых популярных. Вообще у него тысячи стихов. Это человек, который написал на сегодняшний день абсолютный рекорд. То есть он каждый день писал минимум по 3 стихотворения. То есть вот такая была у него сверхзадача, пока не умер. Вот. Но одно из самых популярных стихотворений «На поле Куликовым» называется. То есть совершенно другой стиль, но вы поймете. Вот всех я по местам расставил. То есть как бы идет монолог от имени Господа Бога. Вот этих справа я поставил, вот этих слева я поставил. Всех прочих на потом оставил. Поляков на потом оставил, французов на потом оставил, и немцев на потом оставил. Вот ангелов своих наставил. И сверху воронов поставил. И прочих птиц вверху поставил, и снизу поле предоставил. Для битвы поле предоставил. Его деревья уставил, дубами еленями, уставил, дубами еленями уставил, кустами кое-где обставил, траву мягкой застелил, букашкой мелкой населил. Пусть будет все, как я представил. Пусть все живут, как я заставил, пусть все умрут, как я заставил. Так победят сегодня русские. Ведь неплохие парни русские, и девки неплохие русские. Они страдали много русские, терпели ужасы не русские.
Пусть победят сегодня русские. Какой актуальный. А все ж татары поприятнее. И имена их поприятнее, и голоса их поприятнее, да и повадка поприятнее. Хоть русские и поопрятнее, а все ж татары поприятнее. Пусть припев не татарин. Пусть татары победят. Отсюда все мне будет видно. Татары, значит, победят. А впрочем, завтра будет видно. Такой глубокий. Да, это не без намека, конечно, Да, да. перед Богом все равны, Да. все нации. Вот, это почти завершение, Игоречка. Да. Я понял, что будет более уместно. Начинали мы с Пушкина, и хочется им закончить. В часы забав и праздной скуки бывала лирия моей, верял изнеженные звуки, безумства, лени и страстей. Но и тогда Но и тогда струны лукавой невольно звон невольно звон я прерывал, когда твой голос величавый меня внезапно поражал. Я лил потоки слез нежданных и ран совести моей. Твоих речей благоуханных отраден чистый был ей. твоим огнем И ныне твоих речей отвергнут мрак земных сует, и в небе арфе Серафима священно священном трепете поэт не для житейского волнения, не для корысти, тебе корысти, не для бит. Мы рождены для вдохновения, для звуков сладких и молитв. Мы рождены для вдохновения, для звуков сладких и молитв. Ирина Божьевна, большой ряд Гельман, лауреат международных и всероссийских конкурсов автор-исполнитель. Спасибо. Вам большое спасибо, что вы пришли, потому что действительно, у людей сейчас совершенно разные настроения.